ज्योतिषज्ञानमार्ताण्डम् आर्षविज्ञानभास्करम् सदाचारप्रवक्तारम् कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। श्रीमद्भागवती गाथा रहस्यार्धप्रकाशकम् संशयोन्मूलनचणम् कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। ॐ अस्मद्गुरुभ्यो नमः। Okay, all of us we do remember about this second Vasudeva mantra. We can start from this point onward, I think. Мы же все помним, на чем мы остановились, да? Мы остановились на медитации Васудеве, Васудева, когда в каждом, кто встречается, говорит, мы видим только Васудева. Точнее, Нарада должен был видеть только Васудева. Я просто предложила, чтобы не начинать снова сначала, что мы уже прошли. Вот. Это повторение мать учения, конечно, но может дальше пойдем, да? Окей. So, unless you live with people who have seen success in the Vasudeva mantram, И пока мы не достигнем успеха пока мы не встретим человека, который практикует эту мантру Васудевы, we cannot get success. мы не можем ее практиковать. То есть нам нужен человек, который уже достиг чего-то в этой практике, чтобы он нас магнетизировал. So just as an iron piece, точно так же, как кусок железа can be made a magnet не может превратиться в магнит in the без presence of магнита. a bigger magnet. Да. So, in the presence of God-realized people, поэтому в присутствии людей, которые уже реализовали в себе Бога, we begin to feel, осознали в себе Бога, we begin to feel God presence. Мы начинаем в их присутствии чувствовать присутствие Господа. Then we can get success in the second mantra. И тогда мы можем преуспеть в практике этой второй мантры. So, we should try to go into the presence of God-realized people. Поэтому нам нужно стремиться оказаться в обществе таких людей. But how do you know if a person is God-realized? Но как мы можем понять, что это именно такой человек? So, there are very, very simple ways. Очень много всяких маленьких подсказок, как это можно понять. Once we go into their presence, когда мы находимся в их присутствии, mind becomes tranquil. У нас ум успокаивается. So let us say I have 10 problems and I go into the presence of a realized person. Например, у меня есть проблемы, я прихожу к человеку, который уже просветленный. The problems may not go away. Проблемы мои никуда не уходят. But my worry about the problems, но мое беспокойство об этих проблемах decreases. Уменьшается. So we will be better equipped to do what we need to do about the problem. И мы лучше понимаем, что нам нужно сделать в каждой ситуации. So the mind of an individual when they are in the presence of a God-realized person is, the activity is subdued. То
Таким образом, активность нашего ума в присутствии таких людей, она уменьшается, успокаивается. So if we are very disturbed, we are very emotional, we are Если мы not in good расстроены, moods, испытываем эмоции, then you go and sit in the presence of a saint. и мы пришли и сели в присутствии этого человека, So the mind automatically calms down. наш ум автоматически успокаивается. The entire sadness, the entire agitation, all that is reduced. Уменьшаются наши горести, печали, беспокойство. And most important thing is, А наиболее важной вещью является то, a realized person, a God realized person never demands anything from anybody. тот человек, осознавший Бога, он ничего не ждет от других людей. So, for the first mantram, Vasudeva, Vishnu mantram, Для первой мантры Вишну, to get success in that, чтобы в ней преуспеть, one should do Nishkama Karma Yoga. человек должен делать нишкама карма-йогу. So what does that mean? That means Что это значит? we should go on doing our daily work Это значит, что мы должны совершать свои ежедневные труды, without worrying too much about the results. не беспокойся о результатах. So if we continue to do that kind of a work Если мы будем так вот продолжать свою работу and then practice the mantram, и практиковать мантру Вишну, then we will see success. тогда мы увидим, как мы преуспели. But for the second mantram, Но для следующей мантры we need to be in the presence of the God realized уже people. необходимо присутствие человека, который сам в этом уже преуспел. So even in the case of the first mantram, Даже в случае с первой мантрой, if we are in the presence of a God realized person, если нам посчастливится быть в такой компании с человеком, реализовавшим себя, the success becomes easier. наш успех будет легче, быстрее. Because the mind's activity is neutralized. Потому что активность ума нейтрализуется. So that is what they are telling the boy, that second mantram is difficult and you have to practice it in the presence of God realized people. И поэтому они сказали мальчику, что следующая, вторая мантра, она трудная, и ее нужно практиковать в присутствии людей, реализовавших в себе Бога. Can we switch it off, please? Because some airflow, I'm afraid to have problem with my neck. Nobody to help. Thank you so much, Linda. No, it is light. There's another one. Да не, это не там. No. No. I think it's what, this or that. I guess it is that one. I'm very sorry. Oh. Good. Thank you. And less sound. Easier to translate. Less sound. Okay, let's continue. So independently
Когда человек сам просто пытается это практиковать, эту мантру. Никто не может преуспеть в ней. Никто не может получить результаты этой мантры, если будет сам делать, без присутствия просветленного. Угу. Why? What to do now? I'm sorry. Говорит, что запись не происходит, потому что кто-то что-то выключил. So should we call Varma? Люба, найди Варму, пожалуйста. Да ладно. Thank you so much. Vasudeva, yeah. So, independently trying, nobody can get any success of this mantra. I already translated. So, you practice this and the boy began to practice the mantra. И мальчик начал практиковать эту мантру. So, after 2 or 3 days, they asked him, how is your mother? Через 2-3 дня они спросили его, ну как мантра? The poor widow, who had only one son, had no interest in anything in life except this boy. I didn't get. The poor widow, who had only one son, Yeah. had no interest in anything in life except this boy. Его мать, для его матери он был единственный интерес в этой жизни. She was living because this boy was to be brought up. Она жила просто потому, что у нее был этот сын. So they asked again, how is your mother? Мада. И они спросили у мальчика, как твоя мать? Не мантра? Не как твоя мантра, а как твоя мама? Не услышала. He said, the boy said, И мальчик сказал, my mother has very great affection for me. моя мать очень меня любит. They asked him, Они спросили его, is it love? это любовь? He said, yes. Он сказал, да. Then they said, if it had been real love, she would have seen God in you, not a son. Они сказали ему, если бы она действительно тебя любила, она бы видела в тебе Бога, а не своего сына. So they are testing the boy. То есть они проверяли мальчика. So they are saying, if your mother's love is true, then she should have seen God in you. Они сказали, если бы твоя мать действительно тебя любила, она бы увидела Господа в тебе. And not a son. А не сына. So that's why this whole divine love is impersonal. Потому что божественная любовь всегда не персональна. So whether it is Безличностна. an animal or a human being or this person or that Эта person, любовь изливается на одного человека, на другого, на любого, на животное, на растение, на все. it doesn't matter to them. Для человека, из которого идет эта любовь, ему все равно, куда она льется. Their love just radiates. Потому что они просто излучают эту любовь, как солнце. So, such a thing is not called love, but it is only emotion and possessive nature. Они сказали, что то, что испытывает твоя мать, это не любовь, это просто собственническая природа проявляется так.
So we will expand on these points, emotion, possessive nature, more when we cover the sutras given by. Когда мы будем говорить сутры, разбирать сутры, которые я дал. So what a mother feels. Given by Narada. Данные Нарады, и тогда мы больше погрузимся в эту тему. So what a mother feels towards her child in the world is pure love polluted with emotion. То есть эмоция, которая изливается матерью на своего ребенка, это чистая любовь, которая немножечко испорчена эмоцией. So similarly all other relationships, wife, husband, brother, sister, it's all emotional. Такие же и отношения со всеми другими там братьями, сестрами. So it is very difficult to get love distilled from the impurity of emotion. И очень трудно добиться любви, которая полностью чиста от эмоций. Now what your mother has towards you is great love towards you, which is impure with emotion. Твоя мать действительно чувствует к тебе большую любовь, но эта любовь нечиста. Which is impure with emotion. Она нечиста, потому что в ней есть эмоция. So it is only bondage, not love. И это лишь связанность, а не любовь. So they are telling the boy, now Привязанность, а не любовь. you should practice detachment. А для того, чтобы испытать настоящую божественную любовь, нам нужно практиковать непривязанность, отрывание себя от объекта привязанности. You have to cut off from your mother. Поэтому тебе нужно будет отрезать себя от твоей матери. Are you ready? Готов ли ты к этому? So they are testing the boy. Они проверяли этого мальчика. You have to go away from your mother. Are you ready? Тебе придется уйти от твоей матери. Готов ли ты к этому? The boy said, И мальчик ответил: I have already submitted myself to you. Я уже предал себя полностью вам. I have nothing to say against you. Я ничего не могу вам против сказать. There is nothing in my mind И в моем уме нет ничего, except the Lord who speaks in your form. кроме Господа, который говорит через ваши формы. So he is already started listening to the Lord in what they are speaking. То есть он уже услышал Господа, когда они говорили. Then they asked him, И тогда они его спросили: Are you ready to leave off your mother and go away? ну ты готов уйти от матери и уйти отсюда вообще? And he said, whatever you say, I will obey. Он ответил: что бы вы ни сказали, я буду повиноваться. Then they smiled and explained to him, Тогда они заулыбались и сказали ему: my boy, да. foolish fellows think that it is detachment. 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 Наш мальчик мой, сказали они, глупые люди думают, что это непривязанность. So, generally in the world, people think that leaving the family and going to places and practicing meditation there is detachment and yoga. Да, обычные люди, они часто думают, что для того, чтобы практиковать йогу, им нужно покинуть свои семьи, уйти куда-нибудь в горы, So this физически себя перенести от семьи. This is a very, very important point that needs to be understood. И это очень важный момент, который нужно понять. It is glamour. Это просто обольщение. Oh, that person has left everything, he's gone to Himalayas. И те люди, которые говорят о них, что этот человек такой, он вообще не привязан, он всех бросил, ушел там в пещеру, сидит там, никто ему не нужен. And he is doing this many mantras, this many times. Такое количество мантр произносит. But all that is not devotion. То это все не про преданность. The masters are clearly explaining. Потому что мастера очень понятно и ясно объясняют. We must do our duties.
что мы должны совершать все свои обязанности, выполнять все свои обязанности. While practicing to see God in the people around us. И при этом практиковать вот это вот видение Бога в каждом, кто нас окружает. That is what the second mantram is all about. Это то, о чем у нас вторая мантра Васудева. So there is a lot of glamour. I mean, it attracts like anything. Go to Himalayas and meditate and leave off all family. А многие люди обольщаются, думая о том, что они вот такие крутые, непривязанные, и для этого им нужно всех бросить, уехать куда-то, забыть про свои обязательства, обязанности, дела, потому что они не привязаны. But it is only glamour. Но это не привязано, это только обольщение. Самообольщение, самообольщение. So the fiery aspiration which Master calls А пылкое устремление, к которому призывают мастера, needs to reflect in our daily work duties. оно говорит о том, что нам нужно вносить вот эту всю свою осознанность в свою ежедневную работу. And attitude towards others. И также в свое отношение к любому из нашего окружения, к любому человеку из нашего окружения. So here again there are two things. One is duty which we must do. Итак, здесь две вещи. Первое – это обязанности, которые на нас лежат. And other one is proposal to do many things. I will propose to do many things. А второе – это исходящее от нас предложение, So we многочисленное. must stay away from our proposals. Like for example, Это то, от чего нам тоже нужно отказаться. Например, so I will go to Hyderabad and hire an auditorium and give lecture for 1 week on some я topic. поеду сейчас в Хайдарабад и буду давать там 1 неделю лекции. It is my proposal. Это мое предложение. It's not my duty. И это не моя обязанность. So there are things that we must do, Есть вещи, которые мы должны делать, which is duty, которые являются обязанностью, and there are things that we desire to do. и другие, которые являются нашим желанием. So those which we desire to do, not a part of our мы duty, хотим, not a part of our responsibility, not a part of our duty. но не являются частью наших обязанностей, We must stay away from them. мы должны от них быть подальше. This is also very important point. И это очень важный момент. So while practicing this divine love or bhakti, То есть, когда мы практикуем эту божественную любовь или бхакти, we must look at the Lord consciousness in the other person. We must try to мы feel. должны стараться увидеть божественное сознание в каждом, кто нас окружает. So we must try to see the Lord in what they speak. Мы должны увидеть Господа в каждом, кто с нами разговаривает. So what if one person comes and says, give me all the money in your bank account. You have to see Vasudeva in me. So give me a signature of your bank если account. к нам подойдет человек и скажет, так, ты должен во мне видеть Господа, поэтому смотри, я тебе говорю, давай, открывай кошелек и высыпай мне все свои деньги. So what will you do in such cases? Что нам будет делать в таких случаях? So Good question. while we are in the initial stages, of sadhana, Почему мы на первой of ступени the practice, садханы? we must address to the needs of other people, not desires. Мы должны отвечать на потребности других людей, а не на их желания. So we must remember this, otherwise we will be lost. Если мы не будем помнить об этой разнице, тогда мы потеряемся и, наверное, нас точно ограбят. So we must always address to the needs of other people. То есть мы должны всегда думать о том, что другим людям каковы их потребности, а не каковы их желания. Desire, whether it is from my own proposal or whether it is desire of other people, we must put it aside. Все эти желания, которые исходят от нас или от других людей,
Мы от них должны держаться подальше. So, the masters are telling the boy, foolish fellows think that leaving away family and going away is detachment, but it is not detachment. И вот эти мастера, они стали объяснять мальчику, что обычные, глупые люди, они думают, что вот непривязанность означает обязательно уйти из семьи, там, бросить всех. If you leave your mother and go away, И если ты уедешь отсюда и бросишь свою мать физически, she will have a broken heart у нее разобьется сердце, and she will die и она умрет от этого. because she has great emotional bondage with you. Потому что у нее очень сильная привязанность, связь с тобой. So they are И telling она him, тебе очень предана. it is you who have to practice detachment, not your mother. И мы тебя призываем практиковать непривязанность, а не ее. So, if we are practicing detachment and we are doing this practice of divine love in everybody, then you should not tell your brother or sister or mother or wife, don't be attached, you be detached. We have no business. И когда мы хотим практиковать непривязанность, это не значит, что мы должны подойти ко всем своим близким и сказать, вообще отвяжись от меня, вообще не испытывай ко мне никакой привязанности. When their time comes to practice detachment, Потому что они это сделают тогда, когда придет их время практиковать непривязанность. they will practice it. Да, и это их личное дело. Okay? It is you who have to practice detachment and not your mother. Поэтому мы тебе говорим о том, что готов ли ты It is, к непривязанности к своей матери. Это не значит, что мы призываем тебя уйти и поставить твою мать в такое положение, что она должна практиковать непривязанность к тебе. it is your bondages that are to be cut and it is not the bondages of your mother. То есть мы должны обрезать, то есть мы призываем тебя обрезать свои путы. You have no right. Да, елки-палки. Свои путы привязанности, а не призываем тебя, чтобы ты обрезал эти путы привязанности у твоей матери. You have no right to touch the affections or sentiments of others. И при этом, когда ты будешь практиковать свою непривязанность, ты не должен трогать чувства других людей. Беспокоить чувства других людей. So your mother is responsible for her affections and bondages. So your mother is responsible for her affections and bondages. За свои там чувства привязанности и свою связанность ответственна только твоя мать. Ты к этому не имеешь отношения. She is responsible for her liberation. И она ответственна за свое освобождение, а не ты должен ее освобождать. You are in no way responsible for her liberation. Ты не должен ее освобождать. Ты не обязан этого делать. So, we often hear complaints that my husband or my wife is not spiritual or my son is not spiritual. They are not practicing meditation. Там приходят люди, которые часто жалуются, вот, моя мать там не медитирует, мой муж не медитирует, они никаких духовных практик не делают. So, we cannot... Eating meat, he said, eating meat. Eating? Meat. Oh, eating meat. Not meditating, eating meat. Okay. Drinking beer. Yeah. So when their time comes, they will correct themselves. Да, это, в общем, не ваше дело. То есть вот эти вот, жалобы, они не про то что-то, потому что когда им нужно будет исправить себя, они будут исправлять себя. So we are in no way responsible for their spiritual evolution. Мы никоим образом не ответственны за их духовный. So if they ask questions or if they seek help,
you can guide them. Если они у вас попросят помощи, тогда вы можете их вести. But we cannot enforce Но мы никогда не можем anything on them. их заставлять что-то делать. But if their children are very small and we need to bring them up, then we should teach them that you should do prayer. Но когда на нашем попечении маленькие дети, мы все-таки должны их учить этому. Должны учить их, что им нужно молиться. So whatever comes as a part of duty in upbringing Потому что в children, этом есть наша ответственность. we must do that. Все, что входит в сферу нашей ответственности, мы все должны делать. So we can only give advice, try to teach, То есть мы даем советы, стараемся обучить. but every individual is responsible for their own spiritual Но upliftment. каждый отдельный человек, он сам ответственен за свой духовный рост. So they are saying, you are in no way responsible for her liberation. И таким образом эти святые люди сказали Нараде, ты ни в коем образом не ответственен за ее освобождение. When you are to practice detachment, you have to cut off your bondages with your mother. Но когда ты будешь практиковать непривязанность, ты порвешь эти вот путы, которые связывают тебя с матерью. So then again they are saying, С твоей стороны имеется в виду, не со стороны матери. you have to cut off your bondages with your mother. And sometimes fools go away from their families. They are saying that. Abandoning is physical and detachment is mental. Потому что покидание – это физический акт, а непривязанность – это акт ментальный. So, abandoning is physical. That means I physically go away. А покидание – это физический акт, то есть я физически уезжаю. So if I take loans from banks and then I am no more interested in paying, I am taking sannyasa, I will go to Himalayas. Then the police will come there also. Например, если вдруг я взял кредит и в какой-то момент решил, что мне непривязанность практиковать, и я уеду в Гималай, то полиция за мной приедет и туда тоже. So if one person he wants to detach himself emotionally from the family and then he says, okay, I am going to Himalayas and meditate. Even if he goes to Himalayas and tries to meditate, he will remember his family. Mentally he is attached to them. Ну или когда человек решил практиковать непривязанность к своей семье, он собрал вещички, уехал в Гималай, сел медитировать. Но о чем он будет думать? Он будет продолжать думать про свою семью, потому что он с ними связан. So they're telling the boy, и вовсе от них не освободился от этой привязанности. So they're telling the boy, understand the difference between abandonment and detachment. И они предложили мальчику понять эту разницу между покиданием. Detachment is divine. Detachment is divine. Рави, I didn't finish. Oh, sorry. You please so. Okay, should I repeat? Not only tell, also communicate with me, okay? Okay. Trying to understand when I finished or not. It is difficult. I have not seen. Should I repeat the previous sentence? Yes, please. So they are telling the boy, understand the difference between abandonment and detachment. Они предложили мальчику понять разницу между покиданием и непривязанностью. Detachment is divine. Непривязанность божественна. And abandoning is devilish. А покидание это демоническое нечто. Therefore, you understand the difference between the two. Поэтому пойми разницу между двумя этими понятиями. When you have real detachment from your mother, И когда ты будешь по-настоящему не привязан к своей матери, you have no business to leave her and go away. тебе не нужно будет никуда уезжать от нее. Because are you going away from others? Потому что разве ты можешь уехать от других?
When you have become a sannyasi and detached, Когда ты станешь непривязанным саньясином and detached, don't you speak to others? разве ты с другими не будешь разговаривать людьми? Don't you live in the houses of your disciples? Или не будешь жить в домах своих учеников? So, when you live in the houses of others, А? when you live in the houses of others Когда ты живешь в чужих домах, and allow others to speak to you, и они с тобой разговаривают, what business do you have to run away from your mother? какая разница? В смысле, зачем тогда тебя от матери уезжать? So, understand the truth in a very skillful way. Нужно понять эту истину очень точно. Just as you see God in the form of others, Точно так же, как ты видишь Господа в форме других людей, you begin to see the same God in the form of your mother also. точно так же ты должен увидеть того же Господа в форме своей матери. Practice detachment at home. Поэтому практикуй эту непривязанность у себя дома. Try to see your mother and find out God in her. Постарайся смотреть на свою мать как на Господа. Begin to show your love for her, not because she is your mother, but because you see God in her. Начинай испытывать любовь к ней не потому, что она твоя мать, а потому, что Господь живет в ней. This is a very, very important message. И это очень важное послание. Begin to show your love for her, Начни показывать ей любовь, not because she is your не mother, потому, что она твоя мать, but because а you потому, see что God in her. ты видишь в ней Господа. So that is how they are asking the boy to practice. Это то, чего они просили практиковать этого мальчика. From that day onwards, the boy began to practice detachment. И с этого дня мальчик начал практиковать непривязанность. And he came back and told the gurus. He came back. And told the gurus, И через какое-то время он пришел и сказал своему гуру: I see 10% God and 90% mother in her. Я вижу 10%, на 10% я вижу в ней Господа, а на 90% я вижу в ней маму. The next day he said, I see 20% God and 80% mother. На следующий день пришел и сказал: я уже 20% Господа вижу в ней, а 80% мать. The next day, 30% God, 70% mother. На следующий день 30 и 70% было соответственно. After 9 days, he said, Через 10 дней 90% God and 10% mother. он сказал, что теперь я уже вижу на 10% ее как мать, а на 90% вижу как Господа. They said, that is good. И они сказали: хорошо. One more day and things will be finished. Они сказали: еще денек, и ты реализуешь себя. And the next day, the boy saw 100% God and 0% mother. И на следующий день он сказал, что да, я вижу в ней только Бога. So, what the master is giving by this numbers is, И зачем мастер приводит эти it is not a sudden transition. It is not a sudden чтобы transition. показать, что это не вот так вот, не раз щелкнул пальцами и все реализовалось. Slowly, as we begin to practice, А все это делается постепенно, по мере практики. based on our dedication to the practice, И в зависимости от нашей преданности этой практике the result manifests. проявляются постепенные результаты. And it is gradual. И все это постепенный процесс. The next day, he saw 100% God and 0% mother. Итак, мы остановились на том, что наступил день, когда он увидел только Господа в своей матери. In the night, while serving food to him, И вечером, когда to the boy. In the night, while serving food to the boy, whom was serving? So tell the mother. local phrase. Yes. In the night, while the mother was serving food to the boy, Yes.
the mother went outside from the back door. From the? From the back door. There are two doors. И вечером, когда мать подавала ему ужин, она вышла в заднюю дверь. In the darkness, И в темноте there was a cobra, and the cobra bit her, and immediately she died. и там оказалась кобра, и она укусила мать, и она умерла немедленно после укуса. The boy came and saw the whole scene. И мальчик пришел и увидел, что случилось. He was neither sorry nor happy. И он был очень расстроен, грустен, совершенно несчастлив. Because there was no mother existing in her. Because there was no mother existing in Say her. it again from the beginning, maybe I didn't understand. He was neither sorry nor happy. Ага. И когда он увидел все это, он не расстроился, не заплакал и не был несчастлив. There was no mother existing in her. There was only God. Чтобы этой мертвой женщине не было матери. There was only God. Это был просто Бог. So, Dr. Ivimacharya just left his body on one particular day. Был момент, несколько лет назад, когда мастер ИВМ, доктор Ивимачарья, покинул свое тело. One patient called for Dr. Ivimacharya. И один пациент позвонил ему. So it was few minutes after he left his body. И звонок был через несколько минут после того, как доктор умер. Ananta Krishna picked up the phone. И Ананта Кришна взял трубку. And he said, Dr. Ivimacharya just left his body. Он сказал, что доктор Ивимачарья, он только что покинул свое тело. I can give you the medicine. Я могу вам помочь с Can you call? назначением. We are taking his body out. Мы сейчас занимаемся его телом. Can you call after 1-2 minutes? After? 1 or 2 minutes. Перезвоните, пожалуйста, через 2-3 минуты. So this actually happened. Это из нашей жизни. So that is divine love or seeing only God in others. Вот это вот божественная любовь и то, что мы видим только Бога. So the bondage between them is unexplainable. And the work they did for the master together И is tremendous. надо понимать, что у них, в смысле, они очень любили друг друга, и они очень сильно были связаны, они вместе работали с мастером Икей. So that's how people who see God in others это так вот. And bear the emotion. Так вот стоят и переносят свои эмоции те люди, которые полностью осознали в себе Господа. Had Ananta seen only his brother, he would have been totally disturbed. Потому что если бы Ананта Кришна видел в докторе ИВМ только своего брата, он был бы полностью раздавлен и, конечно, не мог бы так. But because he saw Но из-за того, что он видел в своем брате Господа, the God presence, присутствие Бога, he could bear that emotion. А благодаря этому он мог переносить вот так вот свои, достойно переносить свои эмоции. So the boy was neither happy nor sad because there was no mother existing in her, there was only God. Возвращаясь к Нараде, он не сильно расстроился, потому что он видел только Господа в своей матери, и она покинула тело.
So he did what he had to do to the body. Он сделал то, что необходимо с телом. Then he came to the masters and said, everything is finished. Потом пришел к своим мастерам и сказал, все кончено. And the master said, people come and enter into our life in the form of our relatives and friends and enemies. И эти мастера, они сказали ему, да, люди приходят в нашу жизнь в форме наших любимых или родственников, или друзей, или врагов. And they are God in so many characters. And they are what? They are God and they are God in so many characters. И все они являются проявлениями единого Бога. Entering in the drama of our life. Которые в той или иной роли играют в драме нашей жизни. Every character. И каждый, сейчас, секунду. As soon as its portion is finished. Сейчас, one sec. И каждый герой этой драмы, as soon as what? Its portion, part, as soon as its part is finished. И каждый герой этой пьесы, когда его роль заканчивается, will make its exit. Уйдет из пьесы. The character of your mother has finished its job. И роль твоей матери закончилась в твоей жизни. The character of your mother has finished its job. That is to характер, Господи. Роль твоей матери закончила свою работу. That is to initiate you. Ну, эта роль закончена. Practically into seeing 100% God in others. И она помогла тебе увидеть на 100% Бога в каждом окружающем человеке. Since the purpose is finished, и из-за того, что ее задача в твоей жизни уже закончена, she has made exit from the drama. Она покинула сцену. Now you have to succeed in meditating the second mantram of God. И сейчас ты должен преуспеть в медитации второй мантры. So they said, sorry, now you have succeeded in meditating upon the second mantram of God. Вот именно. Извините, пожалуйста, ошибочка вышла. А сейчас, когда ты уже преуспел во второй медитации, now I will give you the third mantram. Я дам тебе третью мантру. It is the final mantram. И это завершающая мантра. It is called the descent of the Lord into the disciple. И она называется сейчас. И она называется как спускание, дурацкое слово. Ну ладно, как есть. Спускание Господа в тебя самого. Вхождение Господа в тебя самого. So we are talking about, just to remind ourselves, we are talking about Capricorn governing the heart center. Напомнить вам, о чем мы вообще говорим. Мы говорили о том, что Козерог, он руководит нашим сердечным центром вместе с нами. When the heart lotus of 12 petals, и когда у нас 12-лепестковый лотос нашего сердечного центра распускается, when the petals gradually open, постепенно, when the 3 innermost petals open, когда распускаются сначала 9 окружающих, потом 3 внутренних лепестка, there is Lord Narayana. Мы там обнаруживаем Господа Нараяну. So this sentence, the descent of Lord into the disciple, и это процесс, когда Господь спускается в своего ученика. So once that Lord appears there at the heart center, и когда Господь появляется в этом сердечном центре, the disciple no longer exists. Ученик умирает. And God takes his place. Потому что Господь занимает его место.
So it is like God talking and living. И этот человек, он становится подобно Господу, который живет, So that's how разговаривает. God realized people are. When their heart center opens and they're all Именно такими, love pouring out. именно такими являются те люди, у которых открыт сердечный центр. So there is no individual being there. It's only God. Там уже больше нет индивидуума, нет индивидуального человека, есть только Господь. So that is the meaning of the descent of the Lord into the disciple. И это значение вот этой фразы, когда мы говорим о том, что Господь спустился в своего ученика. When the disciple is killed, God takes his place. Когда ученик умирает, а Господь занимает его место. So Punaya always used to say, God is very aristocratic. И Пуная говорил, что Господь, Он очень большой аристократ. So either you occupy that seat, God will say, either you occupy that seat in the heart, or I will occupy. Only one. Он говорит, что третьего не дано, либо ты будешь сидеть в своем сердце, либо я буду в нем сидеть. So either God is there and He is working through us, or we are there with our. В общем, он говорит, что если я займу это место, тогда тебя уже не должно быть. Не идет на компромиссы. So that is what it means when they это say. означает, What they mean is when the disciple is killed, God takes his place. Это означает вот это, что когда ученик умер, когда ученик умер, тогда Господь занимает его место. Are you ready? И эти учителя спросили, готов ли к такому ты? The boy said, I have already submitted myself to you. И мальчик еще раз сказал, я уже полностью предался вам. And one of the masters took a sword in his hand. И один из мастеров took a Sword, knife, big knife, sword in his hand. И один из мастеров взял в руки меч. So because the boy said, I have already submitted myself to you. Потому что мальчик сказал, я же полностью вам предался. And they said, they took a sword and said, И тогда now, один из них взял в руки меч и сказал, I have to cut your heart. а теперь я должен вырезать из тебя твое сердце And take the disciple away from your heart. И убрать ученика из твоего сердца. And the God should descend into that place. Для того, чтобы освободить место для Господа, чтобы Он спустился в это место. The boy opened his shirt and stood steadily. Мальчик расстегнул рубашку и подставил свою грудь. The master smiled and said, И тогда мастер улыбнулся и сказал, it is only to find your readiness, my boy. Он сказал, что меч я взял для того, чтобы увидеть, насколько ты готов. It is not with a sword or a knife that we have to call God. И он сказал, что нет, не с мечом, конечно, мы должны Господа призывать. A sword or a knife is required only for a soldier or a barber. И для этого не нужно отнимать твою жизнь. Меч и жизнь нужны только солдатам, варварам. But not a God man. А не божественным людям. So some people foolishly think that physically by making some cuts or they can do spiritual practices by hurting the body, so that all is not correct, is what they are saying. А есть глупцы, которые думают о том, что им нужно истязать свое тело для того, чтобы достичь Господа. So then they are talking about that it is not the physical heart. Это неверно. It is not the physical heart that God И descends они into, стали ему объяснять, что речь идет не о физическом сердце, but to the heart center. а речь идет о сердечном центре. I will give you a mantram, you please meditate upon it and God begins to descend into you. И они сказали своему ученику, мы дадим тебе эту мантру, пожалуйста, помедитируй на нее,
И представляя Господа, Он спустится в тебя. When he comes to you, you should make an effective exit from yourself. А когда ты увидишь, что Он спускается в тебя, ты должен сам себя покинуть. So when the Lord begins to, when we are experiencing the complete Lord consciousness, we should give up our personality. Because Это означает, что когда мы полностью испытываем это, ну, в смысле, опыт божественного сознания, мы должны полностью отречься от своего эго. Because after that point, there is no personal place for personal things. Потому что, начиная с этого момента, там не будет места никаким личным. Impersonality, impersonal love is what? Личным моментом. Impersonal love begins to manifest. И безличная любовь, безличностная любовь начинает изливаться из такого человека. We are giving this mantra to you. И мы даем тебе эту мантру. Now we are going away. И дав эту мантру тебе, мы уходим. Because Потому что the period of our 4 months stay is over. Потому что закончился наш период 4-месячного пребывания здесь. Saying so, they went away. Они сказали так и ушли. The disciple was not sorry for their departure. Мальчик не расстроился их уходу. Because it was the God who came and who went in the form of the gurus. Потому что он видел Господа, который пришел в форме горы и ушел в форме горы. He never felt sorry. И ему никогда не было жаль. Because God never came and never went. He was always there with him. Потому что Господь никогда не приходит. He is always there in that God presence. So that's why he did not feel sorry. И во всех, и во всем. So we will start tomorrow again from the same point. Завтра мы продолжим с этого момента. Vasudeva. Vasudeva. Vasudeva.